Хто з нас у житті не ображався? Розкритикували, не оцінили, не зрозуміли, не почули. І от виникає образа, яка сидить в серці, як скалка. Як їй позбутися? Як забути ось ці їдкі слова на свою адресу? На ці та інші питання ми пошукаємо відповіді у духовному сніданку. Сьогодні з нами священнослужитель Володимир Боровий. Всі всі Доброго ранку вам, Володимир. Утро. Дякуємо, що ви сьогодні завітали до нас. Ну, Нас тема сьогодні про образу. Як Ви вважаєте, чому взагалі люди Ну, Якщо ми візьмемо з духовної сторони, то наша гріховна природа. к Ми бачимо, що грех змінив нашу природу. Угу. Адам і Єва, наші природителі, ну, не имели такої е, проблеми обидити, не Адам и Ева неображалась один на Ну, да, скажем, до грехопадения это было так. Но после грехопадения мы видим, появляются эти первые чувства, когда Адам начинает осуждать Еву, uh -huh. вот, критиковать ее, делать ей замечания, и потом, естественно, наверное, пошла и обида. Вот. Но а если мы уже смотрим в наше время, то многие проблемы, наверное, идут еще с детства. Где-то мы uh -huh. не, недополучили любви, uh -huh. где-то мы недополучили внимания. Когда мы были э, маленькими, мы. Э, ребенок же имеет потребность в том, чтобы любовь поглощать ему она так, нужна. Так. Если он недополучает, он на начинает к определенным образом манипулировать. Вот обида. Когда ребенок начинает обижаться, это способ получить любовь. Он mm -hmm. э, в детстве он начинает замечать, улавливает очень тонко, что если он обижается, мама обращает внимание, мама начинает его как-то дергать, как-то э, с ним играть, как-то пытается вывести из этого состояния. И вот постепенно это уже входит в процесс. Я э, понимаю, что треба ображаться для того, чтобы да, получить любовь, да. Вот как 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 реакция вот такая происходит. Ну но чихай Ну еще э, так подивиться, может варто хотя бы инкулы все-таки ображаться, так для профилактики, потому ну от як людині пояснити, що вона неправильно зробила по отношению до тебе? А так образився, і вона тепер думає сидит. Ну, Во-первых, во о чем она думает, да? Во-первых, нужно догадаться, почему ты обиделся. Ведь многие не, не вывешивают табличку: Я обиделся, потому что ты сделал то-то и то-то. Как правило, люди обижающие, они замыкаются. И человек, который. Женки в основном, я так да, разумею. Да, у нас мужской разговор, поэтому мы можем о них так сказать. Покемор. Да, да. Поэтому они, как правило, не говорят причину. И поэтому вторая половина должна догадываться, почему он обиделся. Если же было бы какое-то объяснение, то можно было бы понять. Как правило, это манипуляция. Поэтому я думаю, что не стоит ради профилактики делать беду. Здоровые отношения ⁇ это когда люди сели вместе и вместе обсудили проблему, обговорили ее. Вот. И, и нашли выход из решения. Почему? Потому что а, обида, что делает обида? Она разрывает общение, а общение – это основа любви. Если люди перестают общаться, перестают развивать свои отношения, кто-то замыкается, кто-то кто-то не обращает внимания на другого угу. человека, да? прерывается вот эта драгоценная нить общения. И если часто она будет вот так прерываться, то очень сложно потом эту нить будет склеивать. Ну доброе. то как тогда реагировать? Вот меня обрадовали, что мне нужно делать? От в перша, перша моя реакція це хочеться дійсно відвернутися і от хай знає, як це Но это просто Сережа ти так реагуєш. Хтось є інший человек, він реагує по-другому. Хто-то просто відкрито я... в... може сказати все, що думає. правильно. От як хри християнину, віруючій людині, правильно ображатися? Дайте якісь, я не знаю. План. Наверное, самый правильный будет момент, когда я не буду обижаться, когда я не буду хлистать по щекам за то, что мне обидели. Ну, ну, легко сказать. Да, а да, да. Может, да, быть, да, да, да. Я сейчас к этому соревнов... подойду. Да? Наверное, первый момент. Чтобы я мог преодолевать вот это чувство обиды, которое есть в моем сердце, я должен быть, во-первых, в, первых, во -первых, в близких отношениях с Господом. Потому что силу, Пережить этот удар дает только Господь. Угу. Он нам дает эту силу, потому что сам Иисус на себе испытал и унижение, и оскорбление, и обида не дала ему... Возможности не любить людей. Поэтому у него не было обиды. да? если я принимаю Христа, если я принимаю Христа в свое сердце, если я верю, что Он живет во мне, Иисус, то тот Иисус не обижался, и Он мне даст эту силу. Это первый момент. А второй момент, когда мы уже говорим практическая сторона, это, наверное, важно, чтобы я мог говорить о том, что я чувствую, а не говорить о том, что говорить о том, что обидные слова да то есть важно сказать что ты мне, мне, мне больно угу. <говорить> меня ранило то, что ты сказал. То есть я говорю о своих чувствах. Что, как правило, не про того, кто да, образует, да, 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 а ты да, да. такой-сякой, да, а про да, себя, да, да, что да, меня да. То есть мы говорим о своих чувствах. <свят> это, это дает нам мостик не уйти в обиду, не замкнуться, а проговорить. Потому что правило что? Оби человек, который обижается, он закрывается как ракушка. Вот он уходит. И чем дальше проходит время, он все больше погружается, он начинает думать, <свят> он начинает еще больше себя э -э накручивать, да. мы еще скажем. Поэтому, чтобы это не да. Еще? Поэтому первый, чтобы сломать эту первую стену, которая только начинает строиться, нужно просто сказать, то, что ты сейчас сказал, мне было это очень больно, мне неприятно. Mm -hmm. я, я на эту ситуацию смотрю по-другому. Давай мы сядем в спокойной обстановке и обсудим ее. То есть не дать возможности этому человеку залезть в свою ракушку. Ну, а как пробачи те, что Еще невозможно? Ну, якщо можна так сказати. Просто є такі, знаєте, давні образи, які, от, можливо, ще з дитинства, можливо, хтось з батьків образив, а можливо, там я не знаю. Чи як уже нет, навіть в живих? Так, можливо, так. Якось цю образу, яка живе в серці і ламає все життя, дуже часто так буває. Як позбутися, ну, мабуть, потрібно в першу чергу для себе вирішити, кому краще або кому хуже, що я живу з обідою. Как правило, человек, который принес нам обиду, он не живет с этим. Он себя может идти дальше по жизни, и он Это даже не да, Во-первых, он может не догадываться, во-вторых, он даже не думает о тебе. Но есть такие люди. Он mm -hmm. пошел себе дальше, пошел. А ты остался, ты стоишь, ты думаешь, ты живешь, вот, и страдаешь, во-первых, ты. Mm -hmm. Есть даже люди, которым ты придешь просить. Будешь говорить с ними, говорить о прощении, они даже этого не оценят. Но означает ли это, что я должен страдать и моя жизнь должна вот идти вот в таком русле, где я вот мое сердце кровоточит? Поэтому я думаю, что для себя нужно определиться, кто кто больше страдает. Если страдаю больше я, я должен с этим что-то делать. Чёрт, что делать? Что делать? Во-первых, опять же, я как как священнослужитель, как верующий человек скажу, что по-настоящему простить это большой дар. И Священное Писание, оно говорит, что дар прощения, это дар от Господа. Это mm -hmm. Бог дает его. Потому что наша рана очень глубокая. И человеческая природа, она греховная. И она будет постоянно эту рану раздалбывать, ее постоянно ворошить, для того, чтобы почувствовать себя вот, нужным или жертвой, наоборот, значимым человеком. Поэтому мой большой совет, это то, чтобы мы могли молиться Господу. Просить Бога, чтобы Он простил. Дал нам силу простить у нас есть очень хороший пример в евангелии где мы читаем иисуса прибивают гвоздями кресту его осуждают критикуют его обвиняют его оскорбляют то есть угу. поводу для того чтобы ну Обидится это полдень. Да, да, да. А Христос говорит просто гениальную фразу, которая она для многих людей становится просто путеводителем в этом. Прости, Господи, ибо я не понимаю, ибо они не понимают, не что смотри, творят, я. да. То есть есть какие-то обстоятельства, которыми, которым движен был человек, когда он сказал эти слова. Мы не знаем этих обстоятельств, поэтому Господь говорит: стань выше над ними. Пойми, что человек сам раненый, который тебя обидел. Че у человека что-то дома случилось, поэтому стань выше и проси у Бога силы, чтобы простить. Вот молитва Иисуса в этом случае является очень важной. Второй момент – это, возможно, поделиться с тем человеком, которому ты доверяешь, который может быть твоим духовным попечителем. Поделиться этой проблемой. А вопрос, Иногда бывает ума... выговориться. Иногда бывает, что когда человек, он, он же носит себе как груз этот, а когда человек выговорится, когда он поговорит, она даже он, он обратится внимание, что она может быть наполовину даже уже меньше эта боль, а может ну, быть так. даже вообще уйдет, потому ну, что кто-то услышал, кто-то ободрил. Очень важно, чтобы друг, который его слушает, не наоборот его накрутил, вот видишь, все-таки ты прав был, он не так, прав, так, так, и так, он добавит масло в огонь и скажет, а здесь важно, чтобы он мог как бы здраво со стороны оценить ситуацию, угу. показать, где не прав его друг, где не прав тот оппонент, и вместе помолиться, чтобы Господь дал силу прощения. Все-таки Писание сказано о том, что признавайтесь друг перед другом, чтобы исцелиться. То есть очень важный момент, когда мы можем поделиться своей болью, можем обговорить ее, прочитать в Писании, что нам советует Господь, и вместе помолиться Господу, чтобы Он дал нам силу это вот важливо. убрать это из сердца. Угу. Ну, видите а вот что делать, когда, ну, я по той бік <реклама> баррикады, если можно так сказать, я прошу прощения, я зрозумев, да, что да. я люди необразованный, я прихожу до ней и говорю, что ну прощай меня, будь ласка, я вынен перед тобой, а меня не прощают. Сколько разів просто этой пробаченной? Я думаю, что мы должны прислушаться к священному Писанию. Апостол Павел, посланник евреям, говорит нам о том, чтобы мы старались иметь святость и хорошие отношения со всеми. Угу. Вот здесь ключевое слово есть ⁇ это старались ⁇ то есть, если я иду на примирение, человек не идет. Ну, часто, до речи, бывает такое, что ты образуешь людей, даже не думаешь да, про не это, понимает, не планируя да, да. этого вообще. Я не могу быть вечным заложником. что угу. Бывает часто, что та вторая половина, которая не хочет мириться, она манипулирует своим, своим непрощением. Шантажирует. Да, или шантажирует, да. И получается, что я становлюсь заложником. Угу. Поэтому э, здесь... Я думаю, правильный будет момент, когда я сказал все, что я думаю, попросил прощения, вот, но дальше я не беру это в свое сердце. То есть, если он хочет обижаться, если он хочет вот в это таком... Это его проблемы. Это его уже проблемы, да. Потому что это его отношение с Богом, это его сердце. Но я из-за него не хочу на себя, на себя постоянно носить эту рану, угу. которая будет постоянно кровоточить. Я уже пережил, я уже раскаялся, я пришел, попросил прощения. Но если он не хочет, то, образно говоря, мы мяч уже перенесли вот на так. его поле. Теперь он должен решить Главное, это. Главное, чтобы это было щиро перед этой людьми, да. перед Богом. Да, ну, Бог да. знает, действительно, что щиро да. это покаяние. Понятно, многим людям очень сложно принять, когда, например, человек обидел, угу. Есть темперамент людей, когда они вот уловили, они быстро попросили прощения. Uh -huh. А, например, темперамент других людей, они говорят, ну как так быстро люди прощ просят прощения? Ведь это нужно перенести в себе, это нужно пережить, это нужно поплакать, постанать, да? Постараться. А тут раз, и человек быстро просит прощения. Холерики быстро просят прощения, да? А меланхоликам очень сложно... Поверить, как холерики так быстро попросили прощения. Они так... говорят, что это поверхностно, это не глубоко. Но это неправильно. Они тогда начинают считать, что если ты так быстро попросил, значит ты не пережил. Но просто у нас разные темпераменты. Здесь важно принимать вере что человек действительно искренне раскаялся, и он сожалеет о том, что он сделал. Но еще важный момент, да, путь для прощения в чем проявляется? В том, когда я больше не делаю подобных ошибок. Mm -hmm. Вот жена обижается, что муж поздно приходит домой, то он домой, и он говорит ей, что я обещаю, я не буду, прости меня, я не буду этого делать, да, а потом через неделю он с друзьями где-то сидит, смотрит там футбол допоздна, ей не перезвонил, не сообщил, опять приходит, и опять начинает, стр... вот это ломает доверие. Ей сложно тогда простить, то есть нужно доверие здесь также завоевывать и подтверждать своими, своими действиями, поступками. Но все же таки лучше пробачить, чем не пробачити. я так понимаю. Да, это, так... это божественный путь. Наверное, Бог нам простил, понимаете? Ведь Бог мог бы быть обиженным на нас. Бог создал людей, создал наш прекрасный мир. Люди, образно говоря, дали ему оплеуху по лицу угу. тем, что отвернулись от Господа. И угу. у Бога был такой повод отвернуться и сказать, да ладно, хотите с Люцифером? Пожалуйста, создам Ваше себе право. тысячу миров. Угу. Ваше право. Но Бог... Говорит, я готов простить. Я протягиваю вам руку. Пожалуйста, берите эту руку. Я готов восстановить отношения. Зрозуміло, дуже дякуємо вам. Спасибо большое. Вітаємо вас прийдешнім новим роком, уже Спасибо скоро вам. скоро. Хай Бог вас благословить. І вірю, що це ще не остання наша зустріч. Ну що ж, друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, як, як же ж правильно пробачити, як пробачати, як не ображатися. Нам допомагав у цьому Володимир Боровий. Якщо у вас залишились запитання, якщо ви взагалі є запитання по Біблії, ви можете телефонувати до нас за номером 0800 30 20 20. У нас на зв'язку. Ку завжди є священнослужителі, які готові вам допомогти за вас помолитися чи підтримати. Тому телефонуйте. Нам дуже буде приємно зараз. У нас невеличка пауза, але скоро ми повернемося.